улочки. И река Тепла. 1705. Начался дождь. Смотрите, как красиво. Корона. Вилла наверху. И такой балкончик уютный. И я гуляю. Самая довольная в мире. Ой, как красиво. Такое огромное дерево по сравнению со мной. Ты в Карловарском лесу. Тут так интересно. Я иду. Здесь фуникулер наверх. Такое интересное место. Необычное. Какая красота. На самой горе Карловарской. Карловары внизу. Небосвод. Довольно. Попал в кадр. Ох, огромный житель. Ну то большой. Килограмма 3. Не, 2 с чем-то. Житель. Смотри, какой рот. Ой, широкий. А там их много, Да, я же Света. говорю тебе, что их И много. вон спина Ну, я какая. же говорю, что их там много. Ой, красиво как. Живой уголок наш. Я люблю тут возле речки гулять. Смотри, какие вот жители. А какая красивая это. Подержи меня. На рыбалку, Света, ходим. Такие ветки красивые. Вообще, стая. Да, целая стая Боже, карпов. де Да. рибаки, де рибаки?
еще. Видно соседние города. У меня. И совсем чуть-чуть мой фонарик. Все.